Привет, друзья! Подписывайтесь на наш телеграм-канал, ссылка в описании, становитесь спонсорами на ютубе, кнопка и ссылка под видео. Выходные завершились для биткоина минимальной активностью в торгах, поскольку стоимость главной криптовалюты несколько дней находилась в узком горизонтальном канале без особых изменений. При этом биткоин все еще отстает примерно на 10% от ключевого уровня сопротивления в $30 тысяч. Однако, как считают эксперты, период затишья вряд ли будет долгим. Аналитики ToBitcoins назвали главные факторы, которые могут повлиять на цену биткоина до конца этой недели. Стоит отметить, что сейчас криптовалютные трейдеры не проявляют заметной активности, в частности, торговые объемы в централизованных биржах в данный момент опустились до годового минимума, что подтверждает теорию о спаде интереса к цифровым активам со стороны инвесторов. Вместе с этим аналитики Киака отмечают ощутимый спад данного показателя на выходных, который опустился ниже среднего результата за последний год. Ситуация произошла после коллапса крупных американских банков по типу Silicon Valley Bank и Signature в марте 2023 года. Курс биткоин сегодня в очередной раз поднялся выше линии $27 тысяч, при этом в масштабе 4-часового графика цена не сумела преодолеть два предыдущих локальных максимума. Несмотря на отсутствие заметной активности со стороны быков, популярный трейдер под ником Stockman Lizards в Твиттере считает, что долгосрочное дно для цены биткоина уже пройдено. В качестве доказательства своей гипотезы он опубликовал сравнение графиков медвежьих трендов 2014-16 и 2021-2023 годов, а вот руководитель платформы Эйд Михаэль Ван де Поппе заявил, что серьезного экшена от этого ждать не стоит, то есть трейдеры вряд ли станут свидетелями заметных рывков на графике биткоина. Больше интересных событий традиционно появится в 2024 году, когда состоится очередной халвинг биткоин. В краткосрочной перспективе рынок приближается к всплеску активности трейдеров, об этом свидетельствует график волатильности биткоина. Этот показатель опустился до минимумов, установленных еще в октябре прошлого года. Обычно за подобными периодами затишья следует большое движение цены актива. Подобному развитию событий также может способствовать пониженная ликвидность на рынке криптовалют. Иначе говоря, монет в торгах сейчас участвует не так много, как раньше. Соответственно, крупные сделки в состоянии более ощутимо сдвинуть курс определенной монеты в ту или иную сторону. 26 мая в США будут опубликованы данные по индексу расходов на личное потребление PCE. Индекс является важным фактором в определении инфляции в США, а также политики Федеральной резервной системы по отношению к изменению базовой кредитной ставки. С прошлой весны ФРС США постоянно повышала базовую кредитную ставку для борьбы с растущей инфляцией. Эти действия негативно отражались на рынках, так как из-за них становится труднее заимствовать новый капитал для инвестиций и трейдинга. Повышение ставки также негативно влияет на отчетности компаний, что приводит к падению стоимости их акций и фондового рынка в целом. Если в июне ФРС США прекратит повышение ставки, подобное событие все равно может дать толчок для отскока цен многих активов и криптовалют в том числе. Все же в таком случае займы финансов станут доступнее, а значит возможности для привлечения капитала и его дальнейшего вложения также расширятся. Аналитики платформы CryptoQuant сделали несколько выводов из обвала рынка в этом месяце. Вот цитата из свежего отчета. Последнее падение цены биткоина произошло после того, как долгосрочные держатели криптовалюты получили самую высокую прибыль за год, более 34%. В большом масштабе всем участникам рынка удалось получить прибыль, превышающую в среднем 7%. Второй вывод: большая часть монет, отправленных на биржи для продажи за последние дни, была переведена из кошельков китов. Это игроки рынка, чей баланс превышает отметку в 1000 биткоинов. Тем не менее, общая картина остается немного другой. Постепенно влияние китов на рынок снижается, то есть биткоин распределяется по большому количеству кошельков среди инвесторов. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также обязательно пишите свой комментарий под видео.